каждого простого человека приветствует вас. Просто летим, но еще надо делать. Ну что ж, мы сделали это дело. Сейчас самое важное, мы будем это все дело смывать. Это очень серьезное дело, тем более еще турбуленции. Это просто урожай. Как бы телефон туда не смыло. Где-то тут должна быть кнопочка. Не помню я где-то. Где-то. Ну вот и все. До скорых встреч. Будьте счастливы. Пока-пока.